Sometimes
in our institution, we may get criticized. Иногда наша организация может быть раскритикована. Sometimes in our ISKCON we may get misunderstood. Или мы можем быть непоняты. But has anyone tried to poison us? Но кто-либо собирается вообще пытался нас отравить здесь? I don't think so. Я не думаю. Not yet. Еще нет пока. Has anyone tried to burn down our Duma? Или кто-то хотел, может, подпалить наш дом? Not yet. Пока еще нет. But the Pandavas went through a lot more than we did. We are going through. Но Пандавы они прошли гораздо больше пережили, чем мы, может быть. So Dhritarashtra, he was blind. И Дхритарашта был слепой царь. He couldn't be the king. Он не мог быть царем. But he still wanted to be the king. Но он очень хотел быть царем. And when he couldn't be the king. Но если он не мог быть царем. He wanted his expansions to be the king. Но он хотел, чтобы его экспансии были царями. And who was that? Кто это были? Duryodhana. Yeah. And he didn't. He wanted, and he plotted to kill the Pandavas. И он спланировал такой план, интригу, как убить Пандавов. So this. Hastinapur was full of intrigue. То есть эта история полна интриг. It was full of politics. Полна политики. Backbiting. Всяких разных закулисных войн. And in the end, Dhritarashtra lost everything. И в конце концов Дхритарашта потерял все. His children were killed. И его дети были убиты. Everything was taken away from him. И все было забрано у него. But he was still clinging to this idea that he was Raja King. Но он все был привязан к этой идее, что он царь Раджа. And Yudhishthira was respecting him. Царь Юдхиштхира он ему выражал почтение. It's called Mayada. Называется Марьяда. It's like etiquette. Это этикет. Because Yudhishthira is pure devotee. Юдхиштхира является чистым преданным. But Dhritarashtra tried to kill Yudhishthira. Но Дхритарашта собирался убить Юдхиштхиру. But still Yudhishthira is respectful. Но Юдхиштхира он по-прежнему был почтительным. And Dhritarashtra is growing older and older. И Дхритарашта он все становился старее и старее. So he has a young brother, Vidura. И он имел младшего брата Видуру. And Vidura is coming to preach to his elder brother. И Видура один момент он пришел проповедовать своему старшему брату. Prabhupada says there are many Dhritarashtras living at home nowadays. И Прабхупада он комментирует, что много таких Дхритарашт живут в наше время дома. In Ukraine. Например, в Украине. Russia. В России. Yeah. Like I have father, he's 92. И Махараджа отец его возраст 92 года. But he has no spiritual vision. Но у него нет духовного видения. Dhritarashtra also no spiritual vision. И у Дхритарашта не было духовного видения. So Vidura was like a preacher. И Видура являлся таким проповедником. And he came to preach to his father. И он пришел проповедовать своему отцу. And this is one important verse he told his brother. Его брату старшему. Everyone, Evam. Все вместе. Griheshu, Griheshu, Shaktanam, Shaktanam, Pramatam, Pramatam, Tadiha, Tadiha, Achakramat, Achakramat, Avignata, Avignata, Kala Paramadustara, Kala Paramadustara, Kala Paramadustara, Kala Paramadustara. Kala Paramadustara. Kala Paramadustara. Is it the English? Текст 17-13 главы первой песни. Неодолимое вечное время незаметно одолевает тех, кто слишком привязан к семейным делам и чьи мысли всегда заняты ими. So, insurmountable eternal time. Непреодолимое вечное время.
overcomes those who are shaktanam. Тех, кто слишком persons who are too attached. Привязан. And now there's another word, pramatam. Здесь другое слово праматам и шактанам. Insanely attached. Безумно привязан. So when we become insanely attached. Когда мы становимся чрезмерно безумно привязанными. Overly attached. Чрезмерно. Then kala, the time factor overcomes. И тогда кала или фактор времени он побеждает нас. Supreme time. Высшее время. Kala parama dustara. It's insurmountable. Это непреодолимое, неодолимое время. So this is what Vidura told us. His brother. Это то, что Видура сказал своему брату. That the time factor is coming and will bite you on the back of the head. И фактор времени приходит и укусит тебя, ударит тебя сзади в спину. Prabhupada said that death will bite you on the back of the head. Смерть укусит тебя в затылок. Ruchi sava harashchakam. Krishna says, I am all devouring death. Кришна сказал, я всепожирающая смерть. God will appear before all of us. И Господь он явится перед всеми нами. He can appear as bluish in color. А он может явиться голубоватого цвета. A harpy tongue, a tabara, a peacock feather. С павлиньим пером в волосах. Playing flute. Играющим на флейте. He can appear before us as Gauranga. Или он может явиться перед нами как Господь Гауранга. He can appear before us as Jagannath. Или может явиться как Джаганнат. He appeared before Prahlad as Nrisimhadev. Например, перед Прахладом он явился как Нрисимхадев. Or he can appear before you as death. Но также он может явиться перед нами как в форме смерти. The choice is yours. Наш выбор, всегда знаем. So most people, they don't understand Krishna or God. И большинство людей не понимают, что Кришна является Богом. They don't even believe in God. И они вообще не верят в Бога. And if they do believe in God, they don't have proper conception. И если они, например, верят в Бога, то они не имеют правильной идеи о нем. They think you are some of the Ukrainian Orthodox Christians or Roman Catholics. What is your conception of God? Если мы спросим у русско-православных представителей либо у католиков, and you get all different answers. Каково ваше представление о Боге? И мы получим разные ответы. Some will say God is light. Кто-то скажет, Бог это свет. Some will say he's like energy. Кто-то скажет, может быть, это просто энергия. Some will say he's love. А кто-то скажет, это любовь. Some will say he's dead. Но кто-то скажет, это смерть. Some will say he never existed. Но кто-то скажет, он вообще не существует. Some will say he's sitting on a throne like this. А кто-то скажет, он сидит на таком троне, как этот. You know, like Game of the Thrones. Как God, Game of the Thrones. Игры престолов. Игры престолов. Кино? He's there behind the clouds. Или тот, который за облаками. And he's looking at the people there in Dnepro. И он так смотрит на людей в Днепре. Oh, I don't like him. Мне не нравится он. And throws thunderbolt. И кинет молнию в него. Гром. So some people think he's old man. Но кто-то думает, что он старый человек, старик. Like when I came here, I got some iconoclasts, pictures of God. Когда Махарадж приезжал сюда, у него была такая икона. From the churches. Из церкви. They gave me. Кто-то подарил ему. And there was one picture there of God. I've got it in my house in South Africa. Махарадж до сих пор имеет в своем доме в Южной Африке. And God, he's got this big beard. И там Бог нарисован с такой длинной бородой. Like
Father Christmas. Как Санта Клаус. And he's got wrinkles. И он имеет такие морщины. Lots of wrinkles, you know. Морщины на лбу. And his eyes are all crow's eyes. They're called crow's eyes wrinkles. И такие глаза с морщинами, знаете. And on his lap he has earth. И на его колене глобус такой, земля. Globe, Earth planet. And he's got a pen. И у него такая ручка в руке. And he's coloring in the earth. И он так закрашивает in разные Africa, области. Например, Африку. Europe. Или Европа. I have this, it's painted on wood. То есть это нарисовано на деревянной иконе. And he gets to Ukraine. И когда он подходит к Украине, он засыпает. Falls asleep. When he gets to Ukraine, never finishes Ukraine. А он когда подходит к Украине, он засыпает, никогда не заканчивает Украину. Falls asleep. И так засыпает. That's why Ukraine is a little funny place. И Украина такая немножко смешное место. Забавно. Cartoon. He's famous in Europe. They call him the Far Side. He's Larry someone or other. It's called the Far Side. Есть такой мультик в Европе. And it's very perceptive. Huh? He's very perceptive. Там что-то Ларри как-то. And he writes cartoons. Это создатель мультфильмов, который очень такой чувствительный, и он создает эти разные. And there was one where God is in his kitchen. И когда он такую картину представляет, Бог на кухне. So the bog is in the kitchen. Бог в кухне. And he's baking. И он что-то печет. And he brings out of the oven. И он открывает печку. The earth. И он печет землю туда. And then the caption is half baked. И на картинке, на фотографии там написано полупеченый такой, ну не дожаренный. Like то есть это такая ну, полу не дошедшая, недопеченная земля. There's another one where there's a quiz competition. Quiz. Someone asks a question and someone else answers. Такая викторина, соревнования в викторине, вопросы-ответы. So it's God against Mr. Ukraine. Бог против мистера Украина. And it's a quiz into that asking questions. Это такое, знаете, типа как что, где, когда, такое, викторина. And God's score is 10,900,000 points. И у Бога там много очков, там 10 миллионов, там и так далее, много нулей. And Mr. Ukraine's score is zero. И у мистера Украина у него ноль на табло. It's quite famous. То есть это известно такое. So what were you saying? Oh. So Vidura is preaching to his brother Dhritarashtra. И Vidura он проповедует своему старшему брату Dhritarashtra. So he wants to read a purport by Srila Prabhupada. Сейчас мы прочитаем комментарий Шрилы Прабхупады. So I think read the first. Just read the first paragraph. А комментарий Шрилы Прабхупады. Сейчас я счастлив и у меня все в порядке. Приличный счет в банке, есть недвижимость. Чтобы оставить детям. Я достиг успеха. Несчастные нищие саньяси полагаются на Бога, но приходят за милость они ко мне. Следовательно, я выше Верховного Бога. Такого рода мысли одолевают безрассудно привязанным к семье домохозяинам, которые не способен ощутить ход вечного времени. Продолжительность нашей жизни предопределена, и никто не в силах прибавить хотя бы секунду ко времени, отпущенному нам Верховной волей. Это драгоценное, особенно для человека, время нужно тратить очень разумно, так как даже одну незаметно пролетевшую секунду не вернуть из-за тысячу золотых монет, заработанных тяжким трудом. Каждую секунду своей жизни человек должен использовать для окончательного разрешения проблем жизни, то есть прекращения повторяющихся рождений и смерти, чтобы больше не возвращаться в цикл 8 миллионов 400 тысяч видов жизни.
Причина всех страданий живого существа, материальное тело, подвержено рождению, старости и смерти, и болезни, но самое живое существо, само живое существо вечно, оно никогда не рождается, никогда не умирает. So Dhritarashtra is getting older. И Дритарашта становится старее. But he's not engaging in spiritual life. Но он не занимается духовной жизнью. So nowadays there are many Dhritarashtras. И в современное время очень много Дритарашта. I just read on the internet. Я недавно читал в интернете. That there's a new prime minister in Malaysia. Он сейчас новый премьер-министр Малайзии. And he's 92 years old. И он 92 лет от роду. Now this is ridiculous. Это просто нелепо. You're 92 years old. В таком возрасте 92 года. You should be getting ready for the inevitable. Человек должен быть готовым к неизбежному. Mrityu. Death. К смерти. We are living in Mrityaloka. И мы живем на Мритьялоке. This is the place of death. Это место смерти. Everyone dies. Каждый умрет. Your great-grandparents have died. Ваши предки, они умерли. Some of your parents have died. А какие-то родители тоже ваши уже оставили или умерли. Sometimes by a strange twist of destiny, the son or the daughter dies before the parents. Иногда по какому-то странному повороту судьбы наши дети или там сестры, братья умирают. Death is everywhere. И смерть она везде. And the intelligent person will understand this. И разумный человек он может понять это. And try to understand what is death. И он пытается понять, что же такое смерть. Instead of remaining in politics, 92 years old. Вместо того, чтобы оставаться в политике в возрасте 92 лет. Very foolish. Очень глупо. So this kala parama dustara, insurmountable time. Это неодолимое время. It will affect everyone. Оно воздействует на каждого. Krishna says in Bhagavad Gita. Кришна говорит в Бхагавад-гите. Of subduers I am time. Из покорителей я время. Subduer means one who overcomes you. Этот покоритель это тот, кто побеждает нас, да? It's also said time and tide wait for no man, no woman. Иногда говорится время и прилив не ждет ни женщин, ни мужчин, никого в этом мире. I remember coming here to this temple, Dnepro. Я помню, когда я приехал в этот храм, Днепро. Maybe 20 years ago. Может быть, 20 лет назад. 20 years ago. 97. 20 years ago. 20 лет назад. I was younger then. Я был чуть моложе. I had more hair. Было больше волос. I had more teeth. И больше зубов. I wasn't wearing glasses. Я не был одет в очки. I was thinner. А я был худее. Less wrinkles. Меньше морщин. And the same with all of you. И также все вы. Now about 20 years. Это было 20 лет. Where's it gone? Куда они исчезли? It's like 2 days. Это как 2 дня. 20 years like 2 days. То есть 20 лет прошло как so time is imperceptible. Время оно непостижимо, невоспринимаемо. You can't understand how it just affects you. То есть мы не можем понять, как оно влияет на нас. But everyone in this material creation is subject to time factor. И каждый в этом материальном творении он подвержен фактору времени. Only in the spiritual world there's absence of time factor. И только в духовном мире там отсутствие фактора времени. But still, there is a conception of time. Но все равно там присутствует идея, концепция времени. So past times continue. Например, игры Господа не продолжаются. Like Krishna goes in the morning, Goshta Lila. Например, Кришна отправляется утром на Гоштха Лилу. The cows and then comes back in the afternoon. Например, с коровами приходит после обеда. So there's a conceptual idea of time.
То есть есть концепция или идея времени. But time is absent in the spiritual. Но время отсутствует в духовном мире. But there's an idea. It's called abhimana. There's an idea. Это называется абхимана, или идея о чем-то. I'll give you an example. Я дам вам пример. You go into a room at midnight. Например, вы идете в какую-то комнату ночью, And there's a light bulb that's on. Лампочка, она горит. And you look at the light. И вы смотрите на свет. And then you turn it off. И вы выключаете. Still, the light is off. И свет он выключен. But you can see the image of the light. Но вы видите образы света. In your eyes. Например, ваши глаза. So abhiman means conception. И абхиман значит концепция. But in the material world, time is there. Но в материальном мире время здесь присутствует. And Krishna says that time is the destroyer of the three worlds. И Кришна сказал, время это разрушитель трех миров. Everything deteriorates due to time. Все приходит в упадок благодаря времени. You buy a car. Например, вы покупаете машину. And then year after year it begins to rust. И год за годом она начинает гнить, ржаветь. And then after so many years you need to buy another car. И после года времени вам нужно покупать другую машину. Your computer breaks down. Например, ваш компьютер он ломается часто. The clothes you wear deteriorate. Или одежда, она изнашивается. This building, it's deteriorating, therefore we're having to maintain it. И это здание, оно также приходит в упадок, мы должны его поддерживать. And your body also deteriorates. И наше тело, оно также изнашивается. Your heart, your lungs, your liver. Например, наша печень, наша кровь, наши легкие, наше сердце. Your breathing. Или дыхательные пути. The bones become more brittle. Или кости, они становятся хрупкими. They have this, I think it's osteopithelias or something. For ladies also, the bones become brittle. Как остеохондроз. И также у женщин тоже эти вещи присутствуют. Your eyesight becomes less. И ваше зрение, оно становится хуже. Then you need glasses like me. И нужны очки, как у меня. Your hearing becomes less. Слух падает также. And you need hearing aid. И нужны какие-то слуховые аппараты. I think Indraduna Maharaj has a hearing aid. Индрадюна с вами, по-моему, имеет. Many God brothers have hearing aids. Многие духовные братья имеют такие штуки. So the body deteriorates. То есть тело, оно постепенно приходит в упадок. It's called apakshaya. Apakshaya means dwindling. Апакшая значит увядает. It's here in the Bhagavatam, the word apakshaya. То есть это написано в Бхагаватам, это слово апакша. Dwindling. Увядание. Your body dwindles. Your mind also becomes more disturbed. И ум также, он приходит в большее беспокойство. As you get older, it's called vata. Kapha, pita, vata. И когда мы становимся старее, вата, пита, капха. So the vata increases. Вата, она увеличивается. And when the vata is blocked in the arm or the legs, it gives pain, arthritis. И когда вата блокирует наше тело в руках, ногах, то образуются артриты. So the mind becomes more deranged. И ум, он приходит в беспорядок, в боли. We have these things now called Alzheimer's disease. И мы имеем такую болезнь, как она называется. In the West it's called Alzheimer's. Болезнь Альцгеймера. You forget. То есть мы так типа склероза, мы начинаем забывать. And then you become senile. Senility. Yeah, it's when you become old, you just become like a child again. И когда мы стареем, мы превращаемся в таких взрослых детей, знаете, такая болезнь, то есть забывчивость. So this is all in relation to the body, of course. Это все в отношении тела, конечно же. Now, Vidura is teaching Dhritarashtra, you're not this body.
Но Ведура, он первое, что он учит Дритарашту, это то, что ты не являешься этим телом. Ведура is telling Dhritarashtra to give up your material attachments. И он говорит ему, прежде всего, брось свои материальные привязанности. And become Dhira. И стань Дхирой. What does Dhira mean? Что значит Дхира, как вы думаете? Dhira is tattva anamuyate. Soba. Трезвый. Трезвомыслящий. So he's preaching to his brother. Он проповедует своему брату. He couldn't preach to his brother bhakti. Он, конечно же, не может ему проповедовать бхакти. Почему? Почему? Why Dhritarashtra couldn't practice bhakti? Почему Дхритарашта не может проповедовать, да не практиковать бхакти? Дхритарашта думает, что Кришна виноват во всех проблемах. Because Dhritarashtra thinks that Krishna guilty in all problems. Krishna guilty in all problems. Dhritarashtra is too fallen. Просто потому, что Дхритарашта, он просто падший. He's done too much aparad. Он сделал очень много оскорблений. Against the Pandavas. Против Пандавов. He was too offensive. Он просто оскорбителен. He couldn't understand bhakti. Он не может понять бхакти. But Vidura is telling him, just go to the Himalayas. А Ведура говорит ему, отправляйся в Гималаи. Become detached. Стань непривязанным. And it's called the Dhira stage. Это называется стадия Дхиры. And then after you become Dhira, you can be engaged in devotion. И когда ты станешь настоящим Дхира, ты можешь заняться в преданности. So we're very fortunate because we know something about spiritual life. И мы на самом деле очень удачливы, так как мы знаем что-то о духовной жизни. What you hearing? What does that mean? Что это значит? Problem. На улице звук, что это problem. Someone's heart has stopped. У кого-то остановилось сердце. That's the third time I've heard now in Dnipro. Это третий раз я слышу эту сирену в Днепре. Ambulance. Скорая помощь. And they seem to like to drive past the temple. То есть она проезжает мимо храма. Yesterday I heard ambulance, and the day before when I went for a walk. Махарадж вчера он слышал скорую помощь проезжала мимо, и также на прогулке также он видел скорую помощь. That means person's had heart attack. Значит, какой-то человек имеет получил сердечный приступ или удар. Or some accident maybe on the road. Или какая-то авария случилась на дороге. It's a sign of death. Это знак смерти. So we're very fortunate because we've got some knowledge. И мы очень удачливы, так как мы имеем знания. By Prabhupada's grace, by the mercy of Nitai Gaurachandra. По милости Прабхупады и по милости Нитай Гаурачандры. We have some knowledge. Мы получили знания. Not material knowledge, spiritual knowledge. Это не является материальным, это духовное знание. And we know that we're just living here temporarily. И мы знаем, что мы живем здесь временно. We're just living for a few years. Мы просто живем несколько лет. And then we have a husband, we have a wife. И мы имеем также жену и мужей и жен. Perhaps some children. Имеем детей. Usually we become overly attached. И мы, как обычно, бываем чрезмерно привязаны. These family members is an example. И эти члены семьи являются примерами. You go to the Black Sea, Odisha. Если вы отправляетесь в Одессу на Черное море, and a wave comes and breaks. И приходят волны на берег. And behind the wave there is foam. И за волнами там пена. Bubbles. И пузыри. And one bubble touch another bubble. Один пузырь касается другого. Touch another bubble, touch another bubble. И касается другого и третьего. Husband, wife, father, mother, child, dog, cat. То есть отец, мать, жена, кот, собака. And then the bubbles burst. И они взрываются. Within 1 second. В одну секунду. This life is like 1 second. И эта жизнь подобна одной секунде. This life we live 70, 80, 90 years. Жизнь, которую мы живем 70, 80, 90 лет. It's like a small blip in cosmic time. Это как маленький такой мгновение, такое мигание в космическом времени. It's nothing. Это просто ничто. So, spiritual life needs to understand that.
И духовная жизнь, значит, понятен. I'm here temporarily. Я здесь временно. My husband, my wife, my children is all temporary arrangement. Моя жена, мои дети, мой муж — это все временное устройство. And my main purpose is to become God conscious. И моя главная цель — это стать сознающим Бога. A Tatar Brahma Jignasya. That's my main purpose. Это наше главное намерение. And if I can influence others around me to become God conscious, then very good. И я, если я смогу воздействовать на кого-то других вокруг меня, то это будет очень замечательно. If I can make my parents or children God conscious, very good. Если я сделаю своих родителей либо детей осознающими Бога, то это очень хорошо. But evam griyeshu shaktanam pramatam. We should not become insanely attached. Но мы не должны быть безумно привязаны к ним. To money, к деньгам, house, дому, husband, к мужу, wife, жене, children, детям. They will let us down. Они нас подведут рано или поздно. Wife can run away with your best friend. Например, жена, она может убежать с вашим лучшим другом. So many times happens in Ukraine. Так много раз случалось это в Украине. Husband runs away with wife's best friend. И муж также может убежать с лучшим другом. Друг. Children abandon you. Или дети бросят вас. Sometimes our children can take us to court. А иногда может дети подать на нас в суд. I know one child took his father to court. Я знаю один ребенок, он подал на своего отца в суд. So these are all temporary attachments. Это все является временными привязанностями. So we should try to emphasize in our life bhakti. И мы должны акцентировать свою жизнь на бхакти. Devotion to Krishna. Преданность Кришне. Guru and Gauranga. Гуру и Гауранги. And as devotees, we may be married. И как преданные мы можем быть женаты. And we have some duty to the husband and wife and children. И мы можем иметь какие-то обязанности по отношению к жене, мужу или детям. But still we should be detached. Но тем не менее мы должны оставаться непривязанными. At the same time. А в то же время мы можем иметь какие-то ответственность как домохозяева. That's all right. Это нормально. Bhakti yoga is so powerful. Bhakti yoga такая могущественная. That one can live in grihastha ashram. Любой может жить в грихастха ашраме. And if you're serious, you can still make spiritual advancement. И если вы серьезны, вы все еще по-прежнему можете совершать духовное продвижение. And the examples with the acharyas are there. И примеры ачарьев, они всегда с нами. Бхактивинод. Горкишор was married. Горкишор также был женат. Прабхупад. So many associates of Lord Chaitanya. Много разных спутников Господа Чайтаньи. So we got to emphasize devotional service. Итак, мы должны акцентироваться на преданном служении. And not become like Дхритарашта. И не становиться как Дхритарашта. Srila Prabhupada ki Nitai Gaurachandra Jagannath Subhadra Balaram ki. So tomorrow is a Rath Yatra in Kharkov. И завтра у нас будет Рath Yatra в Харькове. How many here will visit Kharkov? Сколько людей находишься здесь отправиться туда? Some. Very important festival. Очень важный фестиваль. Do some singing. Будет петь. Prabhupada introduced Rath Yatra in 1967. Prabhupada, он представил Рath Yatra в 1967. San Francisco. San Francisco. I was able to do Rath Yatra in South Africa in 1979. И в свое время Махарадж, он был способен делать Рath Yatra. Now we have a big four-day festival in South Africa. И сейчас большой фестиваль Рath Yatra, 4-дневный. Indradyumna Maharaj helped a lot. И Индрадюна с вами также помогает там, Rath Yatras. В тех Rath Yatras.
Это очень прекрасный фестиваль. Prabhupada said it's a feeling festival. Prabhupada сказал, что это фестиваль чувств. Because 5,000 years ago, the residents of Vrindavan went to Kurukshetra. Так как 5000 лет назад жители Вриндавана не отправились к Курукшетру. The cowherd boys and Nanda Maharaj and the gopis, they hadn't seen Krishna for a long time. Пастушки Нанда Махарадж, гопи, они не видели Кришну долгое время. And then they saw Krishna. И наконец-то они его увидели. Krishna was in a different mood. И Кришна был в другом настроении. He was king. Он был царь. And he had lots of gold. Он имел много золота. And there were elephants. И слонов. And so many horses. И так много лошадей. Like big army. Как огромная армия. And swords and lances and spears and shields. И мечи, и пики, и копья, и щиты. Thousands of people blowing conch shells. И тысячи людей они дули в раковины. And hundreds of thousands of soldiers. Тысячи, сотни тысяч солдат. And the residents of Vrindavan saw Lord Krishna. И жители Вриндавана не увидели Кришну. And they wanted to take him back to Vrindavan. Они захотели его взять назад во Вриндаван. To the bank of the Jamuna. На берег Ямуны. Vamsi Bhat. Или Вамши. Where there's very nice fragrant trees. Где очень такие прекрасно пахнущие ароматные деревья. Могра, малика, малити, жасмин, roses. Розы, жасмин, малити и так далее. Джимуна. Река Ямуна. And bumblebees. И шмели. And doves and peacocks. И утки и павлины. You don't get peacocks and parrots on battlefield. Вы не можете взять павлинов на поле битвы. So they wanted to take Krishna back to Vrindavan. Поэтому они хотят забрать Кришну во Вриндаван. So the Ratha Yatra is pulling Krishna back to Vrindavan. И Ратха Ятра это значит тянуть, то есть вернуть Кришну назад во Вриндаван. Vrindavan is the best place to practice bhakti. И Вриндаван считается лучшим местом для практики бхакти. Lord Chaitanya, he asked Рамананда Роя. Господь Чайтанья спросил Рамананда Роя. Сава тьяга дживера январа кахан васа. Васа. What is the best place for the jiva to practice devotion, giving up all other places? Какое же место является лучшим для практики преданного служения? And Рамананда replies, Браджабуми Бриндаван Тахан Лиларас. Бриндаван. Он сказал Бриндаван. That is the best place. Это лучше. How many of you have been to Vrindavan? Сколько из вас были здесь, которые находятся в Вриндаване? No. You must go to Vrindavan. Вы должны отправиться в Вриндаван. It's actually not even very far. Это вообще как бы и недалеко отсюда. You know, it's just a few hours and in aircraft. На самолете. If you live in South America, it's the other side of the world. Например, если вы живете в Южной Америке, на другой стороне мира. 20 hours in an aircraft. 20 часов на самолете. And big money. Большие деньги. And here, it's just a few hours. Ну, просто несколько часов отсюда. Moscow, Vrindavan. Должны отправиться в Вриндаван. And Shira Mayapur is not different from Vrindavan. И Шрида Майяпур, он также не отличен, считается, от Вриндавана. And Jagannath Puri. И Пури также. These are the three main places. Это три главные места. Rupa Goswami says, Tistam Brajata, Anuragi, Jananugami. Always live in Vrindavan. И Рупа Госвами, он ответил, что всегда живи во Вриндаване. Don't live in Kharkov. Не живи в Харькове, в Днепро, или не поедем. В Запорожье, в Запорожье. Павлоград. Don't live anywhere in Ukraine. Не живи нигде в Украине. Don't live in Los Angeles. И даже в Лос-Анджелесе. Beverly Hills. Или Beverly Hills. Paris. Париж. Now you live in Vrindavan. Отправляйтесь жить во Вриндаван. If not, in body, in ум. Если не телом, тогда в уме. And that's where Prabhupada came from. Это откуда Прабхупада приехал? In his
physical body, he lived there for so many years. И в своем физическом теле он прожил там много лет. And then when Prabhupada got ready to leave his body, become apricot, again he went to Vrindavan. И перед тем, как оставить это тело, уйти в апракату, пришел Прабхупада, также вернулся во Вриндаван. And spiritually, we understand Prabhupada is an eternal resident of Vrindavan. И духовно мы понимаем, что Прабхупада является вечным жителем Вриндавана. So, my humble request, please take advantage. И моя смиренная просьба, пожалуйста, воспользуйтесь этим. Visit Vrindavan. Посетите Вриндаван. Шридан Майяпур. Шридан Майяпур. Джаганнатх. Not Bollywood. Не езжайте в Болливуд. Shila Prabhupada ki jai. So, any question you'd like to ask? Какие-то вопросы можно спросить? Ну, раньше в лекции сказали, что Дхритараштра, он из-за своей сильной привязанности, ему сложно было принять бхакти, из-за привязанности к материальному миру. А может ли помешать бхакти обратная сторона медали, то есть когда человек слишком не привязан? Привязанность к отречению, является ли это проблемой для бхакти, как это проявилось? You mentioned that Dhritarashtra was already attached and he could not accept process of bhakti. Mm. So there is another side of the coin. If we too much detached, it could be also obstacles on the way to accept devotions. Yeah. There are different levels. Yes, разные уровни. So first is the level of exploitation. Первый это уровень эксплуатации. I want to enjoy everything. Я хочу наслаждаться всем. Everything is mine. Все есть мое. Materialist. Это материалист. Then higher level. Более высокий уровень. The level of renunciation. Это уровень отречения. I will renounce everything. Я хочу отвергнуть все. No relationship. Нет взаимоотношений. Not interested in money. Не заинтересован в деньгах. I live here. I live there. Могу жить там, могу жить здесь. It's impersonal. Это имперсонально. Not interested in Krishna. Не заинтересован в Кришне. But not interested in material either. Ни в чем материальном не заинтересован. And then higher than that is the level of devotion. И более высокий уровень — это уровень преданности. Bhakti. So that's what we're aspiring for. Это тот уровень, к которому мы стремимся, вдохновлены. There's one man from Dnipro. И один мужчина из Днепра. And he goes into the city center. Он отправляется в центр города. What's the main street called? А как называется главная улица? Lenin Street. Ленин. Ленин. So he goes into the main street. Он отправляется на главную улицу. And he's walking along. И он идет один. He's Dnepro man. Он днепровский мужчина со своей женой днепровской. Он идет как один. And he sees $100. И он видит, как $100 лежит. On the pavement. На бордюре. So he goes. Он так посмотрел. And then he walks over, puts his foot on the $100. И он так подходит, ногой сверху наступает на $100 бумажку. And he picks up $100. И он так подбирает ее. Puts in his pocket. И уложит в карман. And walks away. И уходит. He's Dnepro man. Он такой мужчина из Днепра. And then he gives it to his wife. И он дает своей жене. Now another man comes. Итак, другой мужчина также идет. And he's also Dnepro man. И он так тоже человек из Днепра. But he's more detached. Но он более так не привязан. And he sees the $100. Он смотрит так $100 бумажка. He says, it's not mine. Он говорит, нет, это не мое. I will ignore it. Я буду игнорировать. Я просто пройду мимо. So he just carries on. И он продолжает. So that's detached. Это непривязанность. Mm-hmm. Then the third man comes. И третий мужчина приходит. Tarun Krishna. So Tarun Krishna is coming with his wife. Он идет со своей женой. Да. $100. $100. Let me give it to Guru. Let me give it to Krishna. Let me give it to Nitai Gaura Chandra. Let me give it to Guru. Let me give it to Krishna or Nitai Gaura Chandra. And then he picks it up. And he gives it. And he gives it. To God.
in this particular story is he'll give it back to the owner. В этой истории он дает непосредственно владельцу. Who dropped it in the first place? Кто первый, так сказать, уронил это? So we have those levels. То есть мы имеем три эти уровня. So the level of exploitation is like the kami, the materialist. И первый уровень эксплуатации это уровень кармы, материалиста. The sense enjoyer. Наслаждающихся чувством. And then superior is the level of renunciation. И чуть выше это уровень отречения. But it's not proper renunciation. Это не является правильным отречением. And then higher than that is a level of devotion. И более высокий уровень это уровень преданности. And that's Narottam, first class human being. Это называется Narottam или высшего класса. And that's what we're all trying to do. Это то, что мы пытаемся. Whatever money we have, we try to glorify Krishna. Все деньги, которые мы имеем, мы пытаемся прославить Кришну. We try to influence our children and husband and wife in Krishna consciousness. Мы пытаемся повлиять на своих детей, мужей и жен, сделать их. We're trying to give everything basically to Krishna. Мы пытаемся все дать Кришне. So we're on the level of devotion. Мы на уровне преданности. Which is Praprajñā Narottam. Means we're first-class human beings. Это значит высшего класса человеческое животное. Narottam means first-class human beings. Narottam значит высший уровень человека. Is it clear? Yes. And other question. Guru Maharaj, у меня такой вопрос. На Галуке Вриндавана, живут обитатели, у них есть семьи, они все влюблены в Кришну, служат ему, только они удобны. Меня интересует такой вопрос, а как они относятся друг к другу? Есть ли между ними привязанность любовная? Галука Вриндавана, the people living there, devotees, they have families, children, husband, wives. And they are all of them, they are serving Krishna, love him. But she would like to know how they relate to each other. What is their relationship? They attached to each other or they? Attached? There's respect. Там есть почтение. For instance, there's a class of devotees in Vrindavan. Например, есть преданные из Вриндавана. They're all attached to Krishna. И все они привязаны к Кришне. Yeah. Krishna is the center of everything. И Кришна является центром всего. It's difficult for us to understand. Это может быть трудно для нас понять. As Sridhar Maharaj said, we are children of this limited soil. Earth. Шридхар Махарадж сказал, мы дети ограниченной земли или почвы. But the cowherd boys respect Mother Yasoda. Но мальчики-пастушки, они выражают почтение маме Яшоде. Everyone loves everyone else. Каждый любит друг друга. But the main love is directed towards Krishna. Но главная их любовь направлена на Кришну. And of course, there's no time factor. И, конечно же, там же нет времени, фактора no времени. Fear. Нету страха. There's no influence of the mode of ignorance, passion, or goodness. Нет влияния низшей гун, страсти, немилости. Everything is perfect. И даже благости. Все есть совершенно. Eternal. И все есть вечно. There's no old age, there's no disease, there's no death. Там нету старости, болезни, смерти. Mm. And it is our destination. Это есть наше высшее назначение. If we just continue practicing as we're going, as we're practicing now, but continue. Это достигается тем, что мы практикуем сейчас, мы просто должны продолжать. And as you become spiritually more advanced, you'll understand more about the spiritual world. И когда мы станем более продвинуты духовно, мы можем понять, что это больше в духовном мире. Мы в духовном мире только люди. Если так, тогда кто эти личности, такие как строения, водоемы? Это в какой категории?
question is, we are in the spiritual world only people. What about all other buildings and lakes and solar? They're all conscious. Все они являются сознающими. Everything is conscious. Все есть, имеет сознание. Like you are conscious. Например, вы сейчас сознающий. I am. Я тоже. But this microphone is not conscious. Но этот микрофон, он не осознает. Although it makes a noise. Хотя он делает звук. This is not conscious. Это не является сознающим. But in the spiritual, everything is conscious. Но в духовном мире все есть осознающим. And Vishnu Chakrabarti Thakur said, even the mountains. Vishnu Chakrabarti говорит, что даже горы have relationship of Sakya Rasa with Krishna. Имеют взаимоотношения Сакья Раса с Кришной. Therefore, it's understood Govardhan Hill is in Sakya Rasa. То есть мы можем понять, что Говардхан является в Сакья Расе с Кришной. But it's a mountain. Но это гора. But it has friendly relationship to Krishna. Но он имеет дружеские взаимоотношения с Кришной. The lakes. Например, озера, the stones, или камни, the dust, или пыль. Or to speak of peacocks, parrots. Что говорит о павлинах или попугаях? All conscious. Все осознающие. А это могу быть я или вы? Can he be like such of the objects? Can he? Every jiva. We're all jivas. Мы все живы. Either you're Shantaras. Или вы в Шантарасе. Дасья. Дасья. Сакья. Ватсали. Умадея. There's not six or seven, there's only five. Только пять таких вас. That we don't know our relationship now. Мы не знаем наши взаимоотношения с Богом. But as you become more spiritually advanced, когда мы будем более продвинуты, you will understand what is called your Swarup Siddhi. И тогда мы сможем понять, что есть такое сварупа сиддхи. But not at this stage. Но не на этой стадии. We have to become more advanced. Мы можем быть более продвинутыми. Должны быть. Ашакти. Как минимум асакти. And Prabhupada said this. И Прабхупада говорил это. In text 2, purport. Во втором тексте комментария. Narada Sutra. Narada Bhakti Sutra. Narada Bhakti Sutra, text 2. At the stage of Ashakti, you know your relationship with Krishna. На стадии асакти мы узнаем свои взаимоотношения с Кришной. Now we're on the lower stage. Мы на низшей стадии. So we shouldn't speculate. Мы должны спекулировать по этому поводу. In a general way, we just accept Jiva Srupaya, Krishnaranichita, servant of God. Мы в общем смысле должны принять, что мы Jiva Srupaya Krishnaranichita. It could be that you're an eternal resident of Vaikuntha. Может быть, вы вечные жители Вайкунтхи? Could be. Может быть. Like Jayan Vijay. Например, как Jaya Vijay. Like Dhruvananda. Или Dhruvananda. Like Prahlad. It could be you're an eternal resident of Ayodhya. Или, может быть, вы вечные жители Аюдхи. Like Murari Gupta. Murari. Kanaha. It could be you're an eternal resident in Dwarka. Или, может быть, вы вечные жители Двараки? Like Uddhava. Как Uddhava. Who appeared as Paramananda Puri. Который явился как Парамананда Пури. Could be you're an eternal resident of Vrindavan. Или, может быть, вы вечные жители Вриндавана. This you will understand when you become more spiritually advanced. И это вы сможете понять, когда вы станете более духовно продвинутым. Now we should not try to run before we can walk. Мы не должны бежать вперед там, где мы идем. We are still learning how to walk. То есть мы пока не научились бегать, мы не, вернее, пока не научились ходить, не можем бегать. We are still practicing Vaidhi Sadhana Bhakti. Мы все еще практикуем Vaidhi Sadhana Bhakti. And we shouldn't think we're more advanced than we are. И мы не должны думать, что мы более продвинуты, чем мы есть на самом деле. Otherwise, you get what is called. Иначе вы будете, как это называется? What's it called? Как это называется? Sahajiya Bhav. Bhav, the mood of being more advanced than you really are. Bhav – это значит настроение быть более продвинутыми, чем вы на самом деле. Generally, our disease is we project an idea I'm more advanced than I really am. То есть наша болезнь заключается в том, что мы проецируем идеи, что мы более продвинуты, чем мы на самом деле. But the pure devotee Но чистый преданный projects the opposite.
проецируют другие, противоположные идеи. He or she is less advanced. Она или он, они представляются менее продвинутыми, чем они на самом деле. And that is the advanced. Но это и есть продвинутость. Therefore, Krishnadas Kaviraj has written. И поэтому Кришнадас Кавираж, он пишет Чайтанья Чаритамрита, Ади Лила, chapter 5, в пятой главе Ади Лилы, текст 205. Anyone who hears my name, любой, кто слушает мое имя, Пуньяшая, loses pious credit. Он теряет свои благочестивые заслуги. Anyone who chants my name, любой, кто повторяет мое имя, Папахая, engages in sinful activity. Он будет задействован в греховной деятельности. Now he is saying that. Он говорит так. Он говорит из сердца. And he, Krishnadas Kaviraj, is very advanced. Krishnadas Kaviraj является очень продвинутым. He is saying anyone who even hears my name. Любой, кто слышит его имя. Punya, pious is reduced. Your pious accumulation is reduced. Adherence, sunya. Даже ваши благочестивые накопления они будут меньше. Мора нам суни, мора нам суни, ей тара пуньяшая. Шрила Бхактисиддханта once said that also in a talk. И Шрила Бхактисиддханта также сказал в одной из лекций. It's from Chaitanya Charitamrita. Это на самом деле Чайтанья Чаритамрита. It's nice, isn't it? Это звучит неплохо, правда? Because everyone wants their name. What's the sweetest thing for you? Каждый хочет славы, правильно? Что является самой сладкой для вас? Слышит. Your name? Наше имя. What? Вопрос не в продвинутости. Вопрос в том, что мы там только люди или еще как-то можем быть. Озера, реки, там, леса, все нельзя. Я могу быть этим. Я, конечно, не знаю. Can he be unmovable object, not person, but yes, they could be. Можете, нет проблем. And when you become more advanced, когда вы станете более продвинутым, you will know. Вы узнаете. And when I become more advanced, когда я стану более, I will look at you. Я тоже буду смотреть. And I will know. И я буду знать. But I may not tell you. Но я, может быть, не скажу вам. But if you bribe me, но если вы дадите взятку. With dollars. Или евро. Not green. Не green. I might tell you. Я, может быть, скажу. Я хотел спросить, мы читали Чайтанья Чаритамриту, там был стих об пяти видах освобождения. И там говорилось, что есть два вида вот этой саюджи мукти, слияния с безличным. Вот. И там говорилось, что один вид — это когда живое существо, оно попадает в сияние, которое состоит между двумя мирами, да, и оно не теряет своей индивидуальности. Но есть те, кто хотят именно исчезнуть, исчезновение, то есть аннулировать свою индивидуальность, и якобы это последователи Патанджали, они попадают в тело Кришны, как бы вот. И они как бы прекращают свое индивидуальное существование, такое у них желание есть. И мы там подняли эту тему, и один преданный, ну, старший преданный, он сказал, что читал в книге, что Прабхупада об этом говорит, что, по-моему, из этой книги наше изначальное положение, что там где-то Прабхупада сказал, что есть живые существа, которые исчезают. И нас это обеспокоило очень сильно. То есть можете как-то вот прояснить, и может ли такой быть вид освобождения? Types of liberation, and one of them is sayuja. Yes. But sayuja could be two types. Yes. One is just to hover over in this effulgent. Yes. And another one is just to merge into the body. Lord's body. Yeah. And completely destroy yourself. Mm. So, может ли делать ли Кришна, есть ли такой вид освобождения, действительно, что джива прекращает свое индивидуальное существование, то есть аннулируется полностью, исчезает полностью. То есть может ли джива исчезнуть? Да, есть, может ли она, да, Кришна ее полностью уничтожит. Okay, and question is it джива could finish his existence or by merging into this impersonal Brahma Jyoti?
О, будем. It's very interesting. This. Это очень интересно. In Jiva Dharma, Bhaktivinoda Thakur says that he's asked the question: is the jiva eternal? Бхактивинода просто спрашивает, не правда ли, ну, является ли живой вещь? Now usually we say yes. Обычно мы говорим да. But Bhaktivinoda Thakur says yes and no. И Бхактивинода Такура говорит одновременно да и нет. And then in Jiva Dharma, Bhaktivinoda Thakur says. И в Jiva Dharma он это объясняет. If Krishna wants to dissolve a jiva's personality, he can. А если Кришна хочет растворить личность дживы, то он может. If he wants to. Если он хочет. Therefore, a jiva is eternal and not eternal. Поэтому дживы является одновременно и вечной, и не вечной. We're not really used to that type of answer. То есть мы обычно не используем этот тип ответов. We always are used to a jiva has certain characteristics. То есть мы обычно говорим, что джива имеет какие-то определенные вещи. Одна из his conscious. Это сознательное. Another is that he's eternal. Она вечная. But Bhaktivinoda Thakur answered this question, as I said. Но Бхактивинода Такура таким образом отвечает на этот вопрос. And I was also surprised to read that. Я также был удивлен, услышал. Now the two ways of merging. И существует два вида слияния. So you merge with the effulgence of Krishna. Первое это вы сливаетесь с сиянием Кришны. Or you want to merge with the body of Krishna. Но вы, в другом случае вы хотите слиться с телом Кришны. Which is considered worst? Которое считается худшим? Второе. Second. Никакое. Ну что-то забавит. The body is worse or the effulgence is worse? Что же, что хуже, сияние либо тело Кришны? Сияние. Сияние. Тело. Why? Почему? Потому что прекращаешь существование, не можешь служить Кришне вообще. Даже в перспективе. Если так, то в ламаджоте можно упасть и потом продолжить. Because quits one existence, finish one existence. No, no more. No, but if you merge in the effulgence, same. Но если мы вливаемся в сияние, то то же самое происходит. If you merge with Brahman, Brahmacharya, same. You lose your individuality. Также мы теряемся индивидуальность, если мы вливаемся. Or you merge with Krishna's body. Или мы сливаемся с телом. These are two aspirations of of. Это два устремления impersonalists. Impersonalists. Brahmanists. So I'm saying, which is considered to be the worst? Answer is. And then you're saying to merge in the body. Да, все говорят, что. But I'm asking you why now? Почему тебе Махарадж спрашивает, почему слияние с телом будет хуже, считается хуже? Because you know Krishna has a body. Потому что мы знаем, что Кришна имеет тело. But you still want to merge with him. Но тем не менее мы хотим слиться. Whereas if you want to merge with his effulgence, но в другом случае, когда мы хотим слиться с сиянием, you don't know the source of the effulgence, which is the body. Мы не знаем источника этого сияния, которое является телом. So to understand Krishna's body means you have superior. То есть имея такое понимание, что Кришна есть тело, это более realization. Это более высокое. But still, you want to merge with him. Но все равно вы хотите слиться с ним. It's considered worse. Это считается хуже. You know, it's like if a very learned person does fraud or crime, it's worse than if a illiterate person does crime. Например, если какая-то разумная и грамотная личность, она пытается совершить какое-то преступление либо обман, это считается гораздо хуже, чем какая-то безграмотная либо такого низкого. Anything else? Что-то еще у кого-то есть? Yes. На первой лекции вы сказали, что нам следует медитировать на ту форму, которая присутствовала перед Арджуной. Громче, пожалуйста. На первой лекции сказали, что нам следует медитировать на форму Господа, которая присутствовала перед Арджуной. Можно немножко пояснить, что имелось в виду?
Что за форма? Ну, это вот Арджуна в Варге или, ну, или Курука. Что вам нравится? В первом классе вы сказали, что мы должны медитировать upon Krishna's form, which is present before Arjuna. That's the form of Arjuna. Can you explain what the kind of form is? Krishna in Varaka or in Vrindavan or Mathura? Yeah. Which one is it? It's sometimes it gets a little confusing. Иногда мы можем чуть-чуть так в такое замешательство. Chapter 18, text 65. 18 глава, 65 текст. Prabhupada says one should not divert his attention. Prabhupada в комментарии говорит, что мы не должны отклонять свое внимание to other forms of the Lord. На другие формы Бога. Vishnu, Braha, Ram, or Narayan. Да, Вишну, Враха, Рама или Нараяна. This is word for word. Это слово в слово. One should see the same form that was present before Arjuna on the battlefield. И каждый должен смотреть на ту форму, которая присутствовала перед Арджуной на поле битвы. So what is that form on the battlefield? Что это была за форма на поле битвы? It's Vasudeva Krishna. Это был Васудева Кришна. Дваха Кришна. Или Двара Кришна. Now, the Brijbasis, they meditate on Vrindavana Krishna. Но Бриджбаси они медитируют на форму Вриндавана Кришны. And it's actually considered superior. Это на самом деле считается выше. And yet Prabhupada is saying one should see the same form that was on the battlefield. Но Прабхупада сказал, что мы должны видеть ту же форму, которая была на поле битвы. So sometimes it is confusing. Иногда это немножко так чуть-чуть, но непонятно. But you know, Krishna in Vrindavan is called Devaki Nandan Krishna. Кришна во Вриндаване называется Деваки Нандана Кришна. But Krishna outside Vrindavan in Dwarka is called Vasudeva Krishna. Но Кришна за пределами Вриндавана называется Васудева Кришна. He doesn't have his flute. Он не имеет своей флейты. In Dwarka he doesn't play his flute. А в Дварке не играет на флейте. So we want to see Krishna with his flute. А ну мы, наверное, хотим видеть Кришну с флейтой. He doesn't do rasa lila in Dwarka. Он не делает раса лилу в Дварке. And many times he has four hands. Иногда он отправляется в четыре руки. So I agree, it's sometimes it's a little confusing. Я согласен, это немножко вводит замешательство это сказано. I'll give you another example of what's confusing. Я также дам вам другой пример такой. Бхагавад-гита. Chapter 6. Шестая глава Бхагавад-гиты. Text 5. Пятый текст. Кто-то у кого-то есть, может. Can you find it? Кто-то может посмотреть. Бхагавад-гита. Chapter 6. Шестая глава Бхагавад-гиты. Text 5. Пятый текст. One should elevate oneself. Каждый должен возвыситься. With the mind. Умом. And not degrade himself. И не деградировать, то есть каждый должен возвышать себя, но не как это, не опускать. One should elevate oneself with the mind and not degrade himself. Окей, каждый должен поднимать, как бы, пятый текст, да? Не деградировать, а не деградировать, опускаясь в низшие формы жизни. Alright, purport. Комментарий. В разных контекстах слово «атма» может переводиться по-разному – тело, ум или душа. В системе йоги особенно важным элементом является ум и обусловленная душа, поскольку центром деятельности. You understand that? What is it in English? Атма, this explanation of word атма. Yeah, and what is атма? Что есть атма? Body. Только что было сказано. Тело. Mind. Душа, ум. Soul. И душа. That's what Prabhupada writes. Это то, что Прабхупада пишет. Читая снова. В разных контекстах слово атма может перевести по-разному тело, ум или душа. No, that's very confusing. Это очень будет забавно. Да. Правильно? But Prabhupada is explaining. Но Прабхупада объясняет здесь. So this is the point of guru. Guru must try to explain. Это как раз то, что касается гуру, он должен объяснять эти вещи. Sometimes things are not so easy to understand. Иногда вещи мы не можем понять, они трудно постижимы. Спасибо.